Здравствуйте, в эфире «7 дней», студия Тимур Бекмурзин. Смотрите сегодня. Я двумя руками за перенос трассы. Вопрос, как это сделать? Просто есть факт, который мы изменить не можем. Вот мы делаем все, что возможно. Трасса М-12, сводки с фронта, которого не было. Татарская песня, она воспитывает. Для меня татарская песня – это самое близкое, самое родное, самое любимое, что у меня есть в жизни. Золотые хиты татарской песни. Музыкальный конкурс Болгар Радиуса назвал лучших. Дети без всяких стеснений, они себя ведут, как будто они уже рожденные артисты. Шаян ТВ дает возможность всем деткам развиваться. Шаян ТВ. Как растет детское телевидение и что у него впереди. На этой неделе, в эту субботу, 12 декабря, мы отметили очередную годовщину принятия Российской Конституции. По сути, важный государственный праздник, серьезную памятную дату. Когда-то 12 декабря был даже выходным днем в нашей стране. Однако с 2005-го решили сделать его рабочим, сохранив статус праздника, причислив этот день к памятным датам государства. Имеет ли принципиальное значение, выходной этот день или нет? На мой личный субъективный взгляд, никакого. В том смысле, что и так выходных и праздников хватает, а в этом году это тем более не важно, так как 12 декабря еще и выпало на субботу. Однако в данном случае для нас важны не эти перипетии. И даже не то, как отмечали этот день по всей стране, чем удивляли, какие мероприятия провели. В период пандемии и так понятно, что митинги, концерты, массовые патриотические мероприятия не актуальны совсем. А вот круглые столы на тему, в чем заключается национальная идея для современной России, были бы не лишними. По крайней мере, в Татарстане, уверен, к ней отнеслись бы с воодушевлением и интересом и на уровне политиков, депутатов, и на уровне экспертов. Что касается экспертного сообщества, такие встречи и круглые столы у нас проходят, можно сказать, на регулярной основе. Достаточно вспомнить тот же экспертный клуб «Волга», на заседании которого приглашают в том числе и авторитетных московских политологов. Другое дело, мы, увы, не видим такие же дискуссии на федеральных каналах, где превалирует международная повестка или обсуждение политических процессов на Украине. Наверное, и это важно, и это нужно, вопрос в приоритетах. Мне, например, все очевиднее, что Украиной есть кому заниматься, есть и спецпредставители, и различные контактные группы. А с кем тому же Татарстану обсудить свои насущные вопросы и проблемы. Развитие взаимовыгодных экономических отношений с федеральным центром, состояние национального образования, национальной культуры, родных языков и так далее. По сути, не с кем даже обсудить, не говоря уже о каких-то реальных шагах навстречу национальным республикам. Мне возразят, зачем будить сложные, острые, в чем-то больные для страны темы сейчас, в период пандемии и кризиса, когда нужны полная управляемость и единение. Управляемость из центра, конечно. Вот это и есть самый дискуссионный и спорный вопрос. Какая модель управления больше подходит современной России? На основе гармоничных отношений центра с регионами, на основе доверия и поощрения экономической самостоятельности или на основе жестких директив из центра по принципу «я начальник, ты дурак». По-моему, очевидно, что для России с ее гипертрофированным столичным регионом директивный характер федерации означал бы возвращение к тем временам, когда затраты на каждый гвоздь в народном хозяйстве приходилось бы согласовывать в Москве. А вы не задумывались, что такой уровень взаимоотношений центр-регионы не только малоэффективен, но еще и оскорбляет национальные чувства жителей республик? К тому же есть и масса других моментов, в том числе в новой редакции Конституции, которые стоит по меньшей мере обсудить. Какой должна быть национальная идея и национальные ценности, которые бы объединяли народы России и нашу страну в целом? Как их реализовать на практике? Взгляд из Татарстана. Вот скажите, в чем сила России? Жители села Алешкин и татарский Соплык, что в Дорожановском районе Татарстана, легко ответят на этот вопрос. Сила, конечно, в нашей многонациональности и единстве одновременно, дружбе и взаимопроникновении культур. Мы разные, но в этом-то и ценность.
Потому как в разнообразии культур, обычаев, языков наша сила и богатство. Этим людям, которые представляют самые разные национальности, это и объяснять не надо. В Татарстане это так естественно. Татарам ходить к русским на Рождество, поздравлять с Пасхой, а чувашам петь татарские песни и вместе отмечать Сабантуй. Сегодня в России проживает 193 народа. Представляете, какая силища, какое богатство. Только в Татарстане в мире и согласии живут представители аж 173 национальностей. Конституция Российской Федерации, да, она начинается словами, что источником власти является многонациональный народ Российской Федерации. Многонациональный народ Российской Федерации – это ключевой посыл для формирования идеологии. Если оттолкнуться от буквы основного закона, то все логично и правильно. Носителем суверенитета и единственным источником власти в Российской Федерации является ее многонациональный народ, гласит статья 3. Все слова и понятия вроде как на своих местах. И Российская Федерация, и многонациональный народ. Федерация, для тех, кто не знает, это такая форма государственного устройства, которая подразумевает определенную политическую и экономическую самостоятельность субъектов федерации. В случае с Россией можно логично предположить, что степень такой самостоятельности может и должна быть разной, потому как и сами регионы разные. Есть регионы, которым самостоятельность просто необходима, например, тому же Татарстану для удовлетворения своих политических, экономических и национальных амбиций. Не секрет, что в Москве сейчас к этим заявлениям и устремлениям относятся, мягко говоря, настороженно. Зачем давать большую свободу в экономике, когда нужно, как считают в центре, вести политику выравнивания уровня и качества жизни по всей стране, а значит, неизбежно перераспределять доходы от богатых регионов к бедным. Депутат Государственного совета Татарстана Марат Галеев считает, что такая политика обречена на провал, так как не стимулирует субъекты федерации зарабатывать, ибо поощряет иждивенческие настроения. Многие говорят, что это вот федерализм, многие отождествляют с сепаратизмом, и что это развалит Россию. Ничего подобного. Я одновременно полагаю, что с помощью цифровых технологий, во-первых, очень легко наладить абсолютный контроль и прозрачность движения всех финансовых ресурсов. Было бы желание. Татарстан все время почему-то пытаются представить так, что он хочет все время отделиться от Российской Федерации. Куда отделиться? Делиться-то мы никак не можем. И у нас это даже таких и мыслей никогда у татар не было. Мы находимся внутри, прям в самом сердце Российской Федерации. Россия нужна сильная Татарстану тоже. Потому что если не будет сильной России, сильного Татарстана тоже не будет. Экономически Россия далеко не так сильна, как могла бы, говорят наши эксперты, и одна из причин этого в том, что количество самодостаточных регионов-доноров сокращается. С середины 90-х по 2020 год этот список стабильных и успешных поредел примерно в 2 раза. И сегодня его представляют не больше десятка регионов России. Эксперты клуба «Волга» считают, что нынешняя непростая экономическая ситуация из-за пандемии не повод усиливать централизацию и еще больше закручивать гайки. Напротив, это повод посмотреть, кто успешен, кто лучше справляется в сложных условиях коронавируса. Те регионы-лидеры, руководители-лидеры, они заслуживают, не то что бонусов, а, возможно, больших полномочий для реализации своей социально-экономической политики в интересах людей, как они доказали в сложных, абсолютно таких военных условиях, связанных с коронавирусом. Мне тоже не нравится, когда есть развивающиеся предприятия, например, Татнефть, и вдруг на нее накладывают повышенные налоги НДПИ и НДД, которые растут в 3,5 раза. И любой нефтяник говорит: вы у меня вымываете инвестиционную базу. То есть вы сейчас у меня заберете там 10 рублей, да, у меня из кармана, вы через 5 лет недополучите 150. Нельзя вымывать ресурсы из тех, кто тебе несет золотые яйца. Россия без федеративного устройства просто не может развиваться. Вот когда, это же не только татар касается, фактически регион России обескровленный. Вот я буквально недавно видел, сейчас 2 триллиона долгов есть у регионов российских. Как могут развиваться российские регионы, имея такие бюджетные недостатки? И поэтому этот федеративный строй, когда не все в центре решается, это просто неизбежность для России. Дамир Исхаков считает, что по-настоящему сильные, самодостаточные национальные республики могут стать опорой подлинно федеративной и демократической России. Причем в результате выиграют все, и в том числе так называемые нетитульные народы и национальности в республиках.
Пример Татарстана опять же показателен. Это регион, где благодаря качеству жизни и сохранению традиций наблюдается высокий уровень этнической и региональной идентичности, причем как среди русских, так и среди татар. И региональная идентичность – высокий уровень, и общегражданская идентичность, и уникальность в том, что эти идентичности друг другу не противоречат. То есть они мирно сосуществуют. Россия – большая страна, и она не может собраться, не может найти идентичность, потому что все из-за вот этого вот советского периода, интернационализм, вот это вот все, перестали считать себя, потеряли, в общем, связь с исконно своей культурой. Татары, они всегда говорят, вот я татарин, да? А от русских это слышится все реже и реже, и это становится какой-то очень такой маргинальной позицией, очень как-то становится неловко говорить, я русский. Сразу чувствуется, будто я унижаю все другие нации. Ну нет, это не так. Я думаю, что можно жить в согласии, дружбе и мире. Я вот должен чувствовать, что да, и московский центр, и на местах поддерживают меня как татарина. Я могу формировать полноценно свою идентичность. И самое главное, это моя национальная идентичность никого не раздражает. Какой должна быть национальная идея России на современном этапе развития? Однозначно сформулировать непросто, но ясно одно. Нам нужно постараться сохранить свое культурное и многонациональное достояние. Еще раз повторимся, в этом наша сила. В экономике вряд ли успех лежит в плоскости излишней централизации, считают эксперты. А какая модель построения взаимоотношений будет наиболее успешной и жизнеспособной, нужно обсуждать. Через диалог. Тимур Бекмурзин, Андрей Ключников, Андрей Мохов. 7 дней. У нас нет никакой и не может быть никакой другой объединяющей идеи, кроме патриотизма. А для того, чтобы его пробудить, а точнее внедрить в сознание о патриотизме как о национальной идее, нужно постоянно об этом говорить на всех уровнях. Эти слова часто говорит президент России Владимир Путин. Примером патриотизма, без сомнения, являются наши герои Отечества, которых чествовали на этой неделе. 9 декабря официальная памятная дата, когда чествуют обладателей Золотой звезды и кавалеров орденов славы Святого Георгия. Настоящие герои всегда среди нас. Этот праздник сравнительно молодой, но традиция чествовать людей, посвятивших свою жизнь служению Родине, была еще до революции. Тогда в России 9 декабря было днем георгиевских кавалеров. Сам орден Святого Георгия, высшей награды империи, был утвержден еще в XVIII веке при Екатерине II. Отменили праздник после прихода к власти большевиков. Великая Отечественная война обнажила самоотверженность и мужество нашего народа. Орденами славы были награждены по стране более 1 миллиона человек. Но есть и такие, кого награда нашла спустя многие годы, и получали ее уже потомки героя. Остались ли только в прошлом настоящие бойцы? Нет, по сей день, в самые тяжелые часы, все же находятся те, кто идет на подвиг. Таких историй по стране немало. Иногда по-настоящему смелые поступки совершают не взрослые, а дети. Эти примеры как часть генетического кода России, которыми можно и нужно гордиться. С людьми, у которых в крови отвага, умение выстоять в, казалось бы, безнадежной ситуации, встретилась Диляра Юсупова. О том, что на его груди не хватает медалей, отец Николая Стародубцева знал, но говорить о войне в принципе не любил. Какие уж там ордена. Награды не признавал, ведь они тоже напоминание о былом и страшном. Когда это по телевизору показывали фильм о Великой Отечественной войне, он вставал и уходил. Но оказалось, что память не имеет срока давности. О подвиге, который совершил Семен Стародубцев, его потомки узнали уже после его ухода. Вот так, кажется, мы уже все знаем об этих людях и этом времени. Но вот вновь всплывают неизвестные страницы чьей-то личной истории. Он поднял этот самый взвод, потому что командира тяжело ранили, и он заменил его. И за это... его наградили орденом Красной Звезды. В феврале он тоже 4 раза отбивал атаки
Вот, сам будучи тяжело раненым, вот, он продолжал руководить. Есть такие вещи в мире, которые возвращают нас в прошлое, а есть люди, которые понимают, ненужных воспоминаний не бывает. Ильяс Дауди уже известен всем зрителям как участник афганской войны, отголоски которой теперь легли на бумагу. Водоворот событий, новый цикл и то самое место, пойманное звуком выстрелов, застыло в книге «В круге кундузском». Троих я вытащил сам, да, сам вытащил, сам перевязал. Так сложилось, потому что, ну вот так просто сложилось, что это трое пришлись на меня. Через 2 суток, да, уже я сам подорвался, и тех ребят, которых я сам вытащил с поля, я уже настиг в госпитале, но с более тяжелым ранением. Со временем эта связующая нить станет все тоньше, и где-то там останутся слова о сожженных дотла деревнях, о сгоревших в танках, о блокаде, шедших к Берлину и о тех, кого нет. А минута молчания сменится вполне реальными звуками. Под его окнами люди, и эта барабанная дробь – посыл. Мы знаем, что ты для нас сделал. В этом доме живет самый известный человек села Гендула Сахипов. Ему 100 лет. Великую Отечественную он прошел от первого и до последнего дня. Был представлен к ордену, но так его и не получил до сегодняшнего дня. Пока он живой, он получает свою награду, заслуженную, которую он заслужил во время Великой Отечественной войны. Это награды, которые они заслужили еще на поле боя в Великую Отечественную войну, но из-за ошибок в документах и бумажной волокиты не могли получить. Сегодня ордена дошли до ветеранов, но нужны ли им сейчас? Не столько как признание заслуг, о которых они и так знают, сколько как признание заслуг, которых никто не забыл. Я бесконечно благодарен им за подвиги и искренне рад, что даже спустя многие годы заслуженные награды нашли своих героев. Нет такой семьи, где бы кто-то не воевал. И вот знать не просто военный путь, знать исторический путь, путь подвига и награды является фактом, свидетельством тех побед в Великой Отечественной войне. И вот это то, что из нас делает патриотов, и растим патриотами благодаря этому своих детей. И когда началась Великая Отечественная война, деревня от мужского персонала оголела. Нужно было обрабатывать землю, сеять, убирать. Я садился за колесный трактор, хотя и был молод, но возраст у меня позволял такой. И можно сказать, что я всю верхнюю Слонскую землю обрабатывал. Николай Васильевич тогда понял, лекарство есть от любой хандры, и это исцеление в работе. А потом война закончилась, но оказалось, что это не конец истории, а ее начало. Начало большого трудового пути, от фрезеровщика до героя социалистического труда. 5 лет в армии, работа на заводе «Спартак», а потом вклад в оборонную промышленность предприятия «Радиоприбор». И вот ему уже 88, но он почему-то совсем не устал. Я ходил на работу пешком. И даже в процессе иду и думаю, что сегодня я должен сделать. Я никакой усталости не думал, не уставал никогда. Был всегда бодрым и всегда шел на работу с настроением. И, как можно сказать, с радостью. Орден Ленина и Трудового Красного Знамени. Николай Фролов продолжает вести активную общественную деятельность и работать с молодежью, которой не всегда объяснишь, что его почти 90 мало что значит. Молодежь, можно сказать, они встречали с овацией такой, потому что видят, задавали множество вопросов. Где работал, кем работал, сколько зарабатывал, сколько тебе лет. Понимаете, вот такие все. На все ответил. Но с такой овацией, но молодежь, понимаете, она же такая энергичная. И проводили тоже так же хорошо. Среди юных тоже есть те, кто не боится ни работы, ни смерти. Иван Павлинов в ноябре из горящего дома спас 3 братьев. Сегодня он в одном строю с теми, на кого равняются и кем гордятся. И это же были близкие, если бы это был даже другой человек, я бы все равно его спас.
На таких, как Иван, смотрят и другие молодые, а еще они смотрят на своих дедов и прадедов, которые своим примером подтверждают, что в лабиринтах тяжелых дорог заблудиться сложно, потому что с каждым сбившимся с пути они готовы делиться советом, как двигаться дальше. Диляра Исупова, Андрей Мохов, 7 дней. А сейчас поговорим о трассе М-12. Давно мы не говорили о ней. Не говорили, потому что не было особо важных сводок с этого фронта. Да и фронта особо не наблюдалось. Шла обычная работа, диалог между жителями Лаишевского района и властями. Была создана рабочая группа из жителей. Она и обсуждает с проектировщиками варианты прохождения трассы. Особых перемен, если мы посмотрим на карту, мы не заметим. Есть лишь один участок, где трасса сделала серьезный поворот. Вот он. Трасса теперь проходит южнее Егорьева, а не севернее деревни Каипы, как первоначально было. Таким образом, почти полностью обошли местный лес, а также населенные пункты Тургай, Кызыл-Или и Каипы. Расстояние до ближайших деревень здесь приемлемые, от 700 метров. Что же по остальным участкам? Почти ничего. Только вот здесь, возле деревни Тарлыши, трассу подвинули чуть дальше от деревни на 15-20 метров. Успехом в переговорах это не назовешь. Ну и самый проблемный, наверное, участок. Орловское сельское поселение. Трасса по-прежнему рассекает его надвое. Сегодня переговоры ведутся о деталях, о высоте дороги, о шумозащитных экранах, о зеленых насаждениях. Но, как оказалось, единого мнения у жителей сейчас нет. И рабочая группа ведет споры не только с властями, но и со своими соседями, многие из которых считают, что от них скрывают некую правду не только власти, но и их же в этой власти представители. До недавних пор эти внутренние склоки не выходили за пределы групповых чатов. Но на этой неделе они все-таки стали достоянием общественности на пресс-конференции противников существующей трассировки М-12. Так что теперь и фронт появился, и новости с фронта, стало быть, тоже. Об этом Михаил Любимов. В Лаишевском районе на берегу Волги, в тихой некогда Орловке, меняется, кажется, все и быстротечно, вплоть до времен года. Стремительно меняется пейзаж за окном, но не столь стремительно, как кажется многим. Меняется при этом тот самый вариант трассировки М-12, который был изначально. Вот он, без изменений. Участок трассы, проходящий через Орловское сельское поселение. Где же результаты работы рабочей группы? Вот он вопрос, который, что называется, назрел. Ну, мне, на самом деле, сложно, наверное, со стороны лучше оценить нашу работу. Но то, что мы работаем каждый день, это точно. Вот. То, что мы сейчас перестали заниматься своей работой и про семьи практически уже позабыли, это тоже факт. Дмитрий Дементьев, член рабочей группы, один из 3 человек, представляющих местных жителей на переговорах с властями. Главный критик сегодня сам стал объектом для критики. Каждому в голову не залезешь, но мы-то прекрасно понимаем, то есть если трассировка утверждена, если проект планировки территорий тоже утвержден на всех уровнях, то ну, какой смысл вот именно замыкаться сейчас на этом, если нужно смотреть, каким образом дальше можно минимизировать затраты для экологии и вообще для людей, для их проживания, для здоровья. О чем же речь? А речь о том, что еще не остыло. Вот об этой пресс-конференции, устроенной самими противниками строительства. Здесь-то вдруг и выяснилось, что деятельность рабочей группы одобряют далеко не все. У умеренного крыла появились оппоненты и крыло радикальное, крыло абсолютно бескомпромиссное. К сожалению, общего языка с главным представителем рабочей группы найти невозможно. Никаких поселков разделять не должны. На сегодняшний день все осталось как есть. Может быть, кто-то смирился с этой трассой, но большое количество готовы отстаивать лес, животных, экологию, здоровье, детей и дома. Что же не нравится? А не нравится то, что переговоры идут по деталям, а не по принципу. То есть в эти дни рабочая группа обсуждает с властями следующее. Как минимизировать ущерб жителям при прохождении трассы вдоль вот этого леса, который делит поселение на 2 части. Компромисс может здесь заключаться, во-первых,
в частичном уходе трассы под землю, метра, может быть, на 3, во-вторых, в установке шумопоглощающих экранов вдоль нее, и, в-третьих, в компенсационных высадках деревьев также вдоль всего этого участка. На самом деле это титанический труд, требующий больших знаний в предмете. Но все это привело лишь к тому, что рабочую группу отныне подозревают в соглашательстве с властями, если не сказать чего хужей. Они, дескать, не против того, что трасса пройдет таки прямо через их поселение. Ну, на самом деле, понимаете, и я так считаю, что она не должна здесь быть. Вот ни при каких условиях она не должна здесь быть. И мы не согласились, что она будет здесь. Просто есть факт, который мы изменить не можем. Вот мы делаем все, что возможно. Я двумя руками за перенос трассы. Вопрос, как это сделать. Если кто-то знает рецепт, мы готовы выслушать. Проблема в том, что, к сожалению, никто не дает этого рецепта. Как этого добиться? Если мы не можем этого сделать, стоит ли тогда ничего не делать и просто бесконечно говорить? Мы все равно настаиваем. Либо мы должны принимать дальше конструктивное, да, какие-то действия. Руслан Мадифуров, единственный член рабочей группы, на днях побывавший в Подмосковье в организованном для местных жителей туре по трассе М-11 с целью изучения уже существующего опыта. Это одно из тех мест, где можно, так сказать, побывать в будущем и оценить и уровень шума, и пыли, и грязи, и обстановку вообще. Предметно, технически. И вот выводы тех, кто окунулся в детали. И там, я не помню, 10 или 11 точек мы измеряли, в общем, это уже по нашим. Мы лазили на склон, мы куда только не лазили, в общем, да, и заставили их, то есть, пройти все эти расстояния, и сами проходили эти территории. Поэтому здесь можно верить, можно не верить. Но если я понимаю, что определенный эффект есть, то есть вот то, по результатам поездки у нас появилось следующее понимание, что, например, для всех поселков, которые будут находиться в непосредственном отдалении от трассы, то есть там 100, 200, там, ну и так далее, да, метров, обязательно комплекс мероприятий. Это правильные шумопоглощающие экраны, не шумоотражающие, как у нас находится на проспекте Универсиады, а шумопоглощающие, это большое отличие. И плюс комплекс лесопосадок. Высота должна быть их не менее 4 метра над уровнем трассы. И плюс 200 минимум метров леса. То есть получилась разница от 80 к 55 децибелам. Вполне себе нормальный уровень шума. Ну, то есть он такой фоновый. Кто-то посчитал подобные выводы не слишком удобными для себя. Ну, конечно, ведь кажется, что это на руку проектировщикам. Трассировку менять не надо. А именно этого и хотят по-прежнему. Месяцы спустя оппоненты членов рабочей группы. Ну, мы хотели бы, да, это одно поселение, и чтобы его не разрезала дорога. А да. какой альтернативный вариант? Мы бы, вообще, вы, конечно, были бы рады, если бы по первому варианту, когда это федеральные власти предлагали это через Кызылбайрак, да, это был вообще очень хороший вариант, потому что там затрагивается меньше населения, там более прямая трасса. Так, общими словами, вы боретесь за то, чтобы трасса вообще здесь не шла, а шла хотя бы или там, где-то севернее по поселению, либо совсем южнее, там, где Кызылбайрак. Да? Вот так, можно сказать? Да. Ну что тут скажешь? Классический пример принципа «только не на моем заднем дворе, лучше на чужом». Когда-то, еще летом, это были проекты, но сегодня это уже несбыточные мечты. Тем, кто сейчас ведет сложные переговоры с властями по каждому деревцу и по каждому дополнительному метру шумозащиты, совершенно очевидно, что лучшая активность на данный момент – это активность в отношении минимизации ущерба, а не бессмысленное бадание с решением, которое, по сути, принято давно. Об этом кричит буквально все, что мы видим сегодня во всем Лаишевском районе, в том числе и здесь, на Волге. Нет, это не начало строительства моста. Это пока лишь инженерные работы. Но махину эту уже не свернуть. Так кажется, вроде бы что-то развернуто, как будто основные работы ведутся, но это вот продолжение инженерно-геологических изысканий. Это вот все то, что необходимо для того, чтобы выполнить работы по натурным испытаниям грунтов. Такие же инженерные работы начались уже и возле села Тарлыши. По этому участку у рабочей группы также нет особых успехов. Трассу удалось отодвинуть лишь на пару десятков метров от села. Что, конечно, говорит о том, насколько реальны любые дальнейшие попытки.
Но люди рук не опускают и все-таки продолжают бороться за то, чтобы трассу отодвинули еще на пару-тройку сотен метров. Оттуда деревни не видно вообще. То есть фактически в том месте дорога была бы в более защищенном положении. И в любом случае это было бы лучше для шумозащиты, пыли, грязи защиты. Такое ощущение, что все свершилось. И вот мы с вами стоим, как нам говорят, в центре уже практически будущей трассы, которая здесь вот возле Тарлышей пройдет. Или вам все-таки кажется, что еще не вечер и что-то можно изменить? Да, еще не вечер, и я надеюсь, что здравый смысл победит, и что-то еще можно изменить. Это еще идут изыскания, сами рабочие говорят, мы берем пробы грунта. Вы понимаете, я сама очень люблю людей, да, я бы сделала все для людей, и я надеюсь, что наши чиновники нас услышат. Увы, компромисс вряд ли возможен. Похоже, он был полностью исчерпан вот на этом участке, когда дорогу отвели от Каиб, Тургая и Кызыл-Иль и провели южнее Егорьева, примерно в километре от домов. Очевидно, что больше таких поворотов трасса делать не будет. И остается два варианта. Это принятие или непринятие неизбежного. Кому-то по душе стадия отрицания, которая вполне может радикализировать этот протест до тех пределов, что мы наблюдали совсем недавно. Представители мусоросжигательного протеста уже, кстати, проявили интерес к этим событиям. Если эти представители станут кураторами и этого протеста, нас ждут годы красивых речей об экологии и бессмысленная, глухая и беспощадная бойня за каждый сантиметр земли. Есть и принятие очевидного. Это то, что делает сегодня рабочая группа. Она работает. И не стоит называть предательством то, что по факту приносит значительно больше пользы, чем любые красивые, но совершенно бессмысленные речи. Михаил Любимов, Роман Безменов и Андрей Ключников. 7 дней. Мы продолжим программу через пару минут. Смотрите далее. Дети без всяких стеснений, они себя ведут, как будто они уже рожденные артисты. Шаян ТВ дает возможность всем деткам развиваться. Шаян ТВ. Как растет детское телевидение и что у него впереди. В понедельник состоялось заседание Конгресса местных и региональных властей Совета Европы. В ее работе принял участие председатель Госсовета Республики Фарид Мухаммедшин. Участники обсудили пути наиболее оперативного и эффективного разрешения трудностей в здравоохранении и социальном обеспечении. Рустам Минниханов и Минтимер Шаймиев возложили цветы к могиле героя Советского Союза Бориса Кузнецова. Также в церемонии принял участие руководитель аппарата президента Асгат Сафаров. Напомним, Борис Кириллович скончался 12 ноября этого года в возрасте 94 лет. В этот же день президент Татарстана встретился с руководством компании «Доктор Рядом Холдинг» Леонидом Меламедом. Стороны обсудили перспективы сотрудничества в области здравоохранения, в том числе в сфере развития телемедицины. Также в среду президент республики побывал на круглом столе «Слово за регионами». Мастер-класс от губернаторов лучшей практики Международного экспортного форума «Сделано в России». Президент выступил на форуме по видеоконференц-связи. Рустам Минниханов отметил, что Татарстан развивает международные связи порядка 30 лет. Республика продвигает свою продукцию на внешние рынки, работает с иностранными инвесторами, укрепляет культурные и гуманитарные связи. Несмотря на все сложности в связи с коронавирусом, руководство Татарстана продолжит поддержку инвесторов и бизнес-сообщества. Об этом заявил 9 декабря президент Рустам Минниханов на заседании клуба инвесторов. В ходе своего выступления президент отметил, что пандемия COVID-19 серьезно сказалась на экономике, однако на сегодняшний день Татарстан научился работать в режиме ограничений. 10 декабря президент посетил заседание наблюдательного совета инвестиционно-венчурного фонда Республики Татарстан. Рустам Минниханов отметил, что благодаря проводимой совместно с инвестиционно-венчурным фондом работе ежегодно тысячи прорывных идей получают путевку в жизнь, а республика становится центром притяжения инноваций. Участники заседания обсудили итоги реализации программы акселерации, развития инструментов поддержки технологического предпринимательства и ряд других вопросов. Чуть позже президент и премьер-министр республики наградили победителей 16-го республиканского конкурса 50 лучших инновационных идей для Республики Татарстан. Этот конкурс предоставляет возможность получить реальную поддержку и заявить о себе, в том числе для изобретателей. Это сильный стимул к продолжению научно-исследовательской работы.
Алексей Песошин провел заседание комиссии республиканского общественного конкурса «Руководитель года». Премьер отметил, что в этом году конкурс проводится по 7 номинациям. Перечень участников был сформирован на основе рекомендаций республиканских министерств и ведомств, городских и районных муниципальных образований, объединений работодателей и Федерации профсоюзов Татарстана. В четверг Рустам Минниханов в режиме видеоконференц-связи встретился с представителями специальной олимпиады компании «Кока-кола» в рамках подготовки к Всемирным зимним играм специальной олимпиады 2022 года в Казани. Рустам Минниханов отметил, что Казань – город, способный принимать самые крупные соревнования международного формата. В завершении встречи состоялось подписание соглашения о намерении партнерства между Минспорта Татарстана, Дирекцией спортивных и социальных проектов и «Кока-кола» в России. 11 декабря Рустам Минниханов провел заключительное в 2020 году заседание Инвестиционного совета республики. Обсудили реализацию 12 проектов, в том числе 2 проектов по завершению строительства проблемных многоэтажных жилых объектов в Набережных Челнах. Члены Инвестиционного совета поддержали все представленные проекты. Рустам Минниханов открыл после реконструкции старейшую каменную мечеть Татарстана в селе Нижняя Березке Атминского района. Соборная мечеть была построена еще в 1769 году. При мечети функционировала медресе. В годы советской власти мечеть была конфискована. В 2012 году объект передали местной религиозной организации. Президент Республики Татарстан Рустам Минниханов провел заседание рабочей группы Государственного совета России «Строительство, жилищно-коммунальное хозяйство, городская среда». В заседании приняли участие помощник президента России Игорь Левитин, заместитель председателя правительства России Марат Хуснуллин, министр строительства и ЖКХ России Ирик Файзуллин, а также представители федеральных и региональных органов исполнительной власти. Рустам Минниханов отметил, что благодаря совместной работе были приняты решения, которые позволили стабилизировать ситуацию в строительной отрасли. В пятницу Алексей Песошин посетил прессово-рамный завод КАМАЗ в Набережных Челнах совместно с генеральным директором госкорпорации «Ростех» Сергеем Чемизовым. Члены делегации ознакомились с ходом монтажа линии профилирования, окраски и сборки рам. Сегодня на заводе реализуется масштабный проект «Модернизация прессово-рамного завода КАМАЗ», открытый в начале 2017 года. Работы должны завершиться в 2021. Цель проекта – создание современного производства по изготовлению рамы с высокой коррозийной стойкостью. Рустам Минниханов посетил сельхозярмарку в агропромпарке «Казань». Президент ознакомился с представленным ассортиментом товаров и ценами, а также пообщался с покупателями и продавцами. На ярмарке была представлена продукция Арского и Кукмарского районов, Татпотребсоюза, татарстанских фермеров. На субботнем совещании в Доме правительства Рустам Минниханов поздравил всех с Днем Конституции России, подчеркнув, что заложенная в основе закона приверженность федерализму, демократическим правовым ценностям, сохранению межнационального и межконфессионального мира и гражданского согласия, обеспечение социально-экономического благополучия является основой нашего успешного развития. Также на совещании президент подчеркнул, что только строгое соблюдение антиковидных мер позволит избежать новых ограничений. К другим темам. Распространение коронавирусной инфекции привело фактически к полной остановке концертной музыкальной индустрии. Концертные туры, фестивали, песенные конкурсы по всему миру были либо отменены, либо перенесены. Поэтому рынку шоу-бизнеса пришлось искать новые способы для самореализации. И онлайн-концерты стали своего рода выходом из сложившейся ситуации. Татарская эстрада также не стала исключением из правил. Церемония вручения национальной музыкальной премии «Болгар Радиусы» на этой неделе прошла в формате онлайн. Прямую трансляцию увидели зрители нашего телеканала и смогли увидеть самых ярких звезд татарской эстрады с песнями, которые в этом году сами зрители оценили как лучшие. О чем поют татары, как меняются современные песенные жанры и пристрастия аудитории, подробнее Ильзира Юзаева. Эту песню известный эстрадный исполнитель Раяз Фасихов записал еще в начале этого года. История с пандемией еще только начинала закручиваться, и тогда, как признается артист, никто еще не мог предположить, что слова «Яшик Дуслар Гальбергалеп» окажутся такими пророческими, а сама песня получит народное признание. Никто не знал, что придет такая пандемия, что всех вот так приземлит, объединит. Многие вспомнили про родителей, многие вспомнили про каких-то родственников, многие начали общаться с соседями, начали дружить, поняли, что человеческие отношения, вот эти гуманизм и вот такие отношения, они превыше всего.
Так, песня, слова которой написал Ренат Муслимов, а музыку сочинил Фирзар Муртазин, вошла, согласно народному голосованию, в топ лучших песен этого года. Несмотря на то, что многие концертные туры пришлось отменить, и большие залы остались в числе нереализованных проектов, многим музыкантам даже в такой голодный на творчество год, благодаря поддержке своего национального телеканала, удалось продержаться на плаву. Тема голодающих артистов стала хитом этого года, но в отличие от российского шоу-бизнеса, наш звездный десант этот период провел без стенаний и жалоб. Наверное, все-таки потому, что некоторые из них свой новогодний подарок все равно получили. Уникальность нынешнего события в том, что, несмотря на карантинные меры, этот концерт смогли посмотреть не тысячи человек, а именно столько вмещает концертный зал Казанского культурного комплекса «Пирамида», а многомиллионная аудитория. Телеканал «Татарстан. Новый век» на всех своих медиаресурсах вел прямую трансляцию праздника. «Золотая звезда» лучшим представителям эстрадного искусства вручается уже 8-й год подряд. Композиторы, поэты, исполнители, каждый из них в песне, которая уже стала хитом и которая проникла в самое сердце народной души, казалось бы, играет свою роль, но каждый из них, по сути, вносит свой вклад в одно общее дело. Мы, артисты, стараемся репертуар делать совершенно разный, в разных стилях, но что бы ты ни записывал, все равно татарская, такая более национальная, более народная песня, она лучше заходит для нашего зрителя, для народа, потому что это у них в крови. И вообще татарская песня, она отличается от других эстрад, потому что татарская песня, она воспитывает. Да? Это всегда любовь к родине, любовь к маме, чистое отношение друг к другу, вот такое, без никакой пошлости. Вот она татарская песня, она такая. У меня родители, мама татарка, папа еврей, но для меня татарская песня — это самое близкое, самое родное, самое любимое, что у меня есть в жизни. Ну, элементарно, я до 20 лет вообще не знаю языка, но меня к этому тянуло, влекло, притягивало, и в конце концов, после 20 лет я решил, что я должен знать свой родной язык. Я его выучил, я на нем говорю, и я счастлив. На церемонии звучали лучшие песни татарской эстрады за этот весьма непростой год. В концерте приняли участие артисты, победители проекта «Койнар Хит», который шел на протяжении всего года. По словам организаторов, в этом году качество песен действительно стало лучше, так как выбора было больше. И именно этот конкурс, где учитывается мнение телезрителей и слушателей радио, позволяет в будущем формировать плейлист народной радиостанции «Булгар Радиосы». Нам присылали ответ на вопрос наш. Какую песню вы считаете достойной, современную песню, чтобы она зашла именно в золотой хит? И вы знаете, такое количество участников было, несколько тысяч заявок мы получили. Удивительно, оказывается, люди, которые живут в Ханты-Мансийске, в Финляндии, в Турции, следят за новинками татарской эстрады, следят за нашим эфиром и присылают свое видение современного золотого хита. В этот день было много удивительных открытий. Нововедущая церемонии Зульфия Шарафеева «Мисс Татарстан-2017». Она уроженка Сабинского района, но работает моделью в Москве. Она поражала всех присутствующих не только своей утонченной красотой, но и великолепным знанием своего родного языка. А я всегда с мамой и с бабушкой разговариваю на татарском. Для меня это родной язык, это что-то родное. И забывать язык – это, наверное, какого-то рода предательство, что ли. Поэтому очень важно сохранять наш язык и передавать его из поколения в поколение. Говорят, все течет, все меняется, и этот год со своими невзгодами и неурядицами тоже канет в историю вместе с карантином и пандемией. А настоящая народная песня будет жить и звучать вечно. Это же надо понять, это самый доступный, легкий способ передачи именно своего языка, каких-то даже культуру, скажем, и традиций. Потому что что мы делаем? Собираемся, кушаем, общаемся, начинаем петь какие-то песни. Петь какие песни уже, это уже выбирать народу, никому там это насильно прививать там и не стоит, и невозможно, потому что мы говорим о духовной пище, кому что нравится, то и потребляй. Ильзира Юзаева, Роман Безменов и Андрей Мохов. 7 дней. Будущее любой нации за своим подрастающим поколением. 2 года назад при поддержке президента Татарстана Рустама Минниханова начал свое вещание первый детский канал на татарском языке. На этой неделе Шаян ТВ отметил свой день рождения. Говорят, чужие дети быстро растут. Так вот,
Свои, оказывается, тоже. Шаян ТВ – самое молодое детище ТНВ, но за эти 2 года этот проект сделал действительно огромный рывок и в творческом, и техническом планах. Первый татарский детский телеканал активно наполняется новым контентом, увлекательные программы на татарском языке для детей разных возрастов, переводные художественные и документальные фильмы, сериалы и мультипликационная продукция. С каждым годом увеличивается зрительская аудитория Шаян ТВ. Ведь этот телеканал могут смотреть не только татары, но и представители других национальностей в любой точке земного шара. Для этого нужно всего лишь войти на одноименный интернет-сайт. На этой неделе, в свой день рождения, Шаян ТВ подготовил для своих зрителей самый настоящий подарок – грандиозный онлайн-концерт. Как это было, подробнее в нашем следующем материале. Они растут на глазах многомиллионной аудитории. С каждым годом первенцы Шаян ТВ покоряют все новые вершины телевизионного Олимпа. Зиля Хабибуллина ведет сразу несколько проектов. В ее арсенале теперь есть и интеллектуальное шоу, и просветительские программы. Юная восходящая звезда национального телевидения в своей каждой детской передаче на родном языке пытается донести до своих сверстников то, что хранит в глубине своего маленького сердца. Мы должны сохранять наш народ. Мы очень сильный, красивый народ. Татарский язык тоже очень красивый язык. И я считаю, что Шаян ТВ помогает его сохранять. Конечно же, будущее есть. Есть такие люди, как я, как Зиля, как Азамат, как Салават, которые интересуются своим языком, который не просто интересен, а которым они готовы разговаривать со своей семьей, со своими друзьями. И они считают это достоянием своего народа. Это была мечта, которая когда-то казалась недосягаемой. Не каждый национальный регион может позволить себе такую роскошь – телеканал на родном языке. Телевидение вообще дорогостоящее, трудоемкое и технологически сложное производство. А если речь идет о детском контенте, то о какой-либо финансовой отдаче вообще судить не приходится. Но в жизни, как говорится, есть вещи поважнее прибыли. А миссия Шаян ТВ изначально была заточена на другие цели. Век глобализации, который, увы, стирает все границы и приводит к унификации языка, культуры и традиций народов, взрастить такое поколение, которое бы имело свою четкую национальную идентичность. Я был удивлен, вот насколько дети, они самоотверженно, увлеченно и без всяких стеснений они себя ведут, как будто они уже рожденные артисты, и на сцене, и на площадке, общаются свободно, они берут интервью. И очень красиво говорят, кстати, по-татарски. Очень красиво. Многим нам еще остается только завидовать, хотя мы столько жизни прошли, так и по-татарски говорить нормально не научились. Будем учить своих детей. Бүгінгі күнде бізде тіл проблемалары болған вақытта, милли мәгариф, милли мәдәният проблемалары болған вақытта, біз милләтебезнең киләчәге турында кайгырткан вакытта біз Шаян ТВга аерым бер игътибар итәргә тиеш, һәм безнең президентыбыз нәкъ шулай эшли дә инде. В это сложно поверить, но стартовавший всего лишь 2 года тому назад при поддержке президента Татарстана Рустама Минниханова первый детский телеканал уже завоевал аудиторию численностью более 14 миллионов человек. Казалось бы, откуда такие цифры, если самих татар в Татарстане чуть более 2 миллионов? Не стоит забывать, что Шаян ТВ могут смотреть люди любой национальности, ведь есть у канала передачи, открывающие каждому красоту большого татарского мира. К тому же в век цифровых технологий Шаян ТВ не стал замыкаться в рамках одного телеформата. Одноименная интернет-площадка дала возможность для выплеска новых современных решений. Свыше 7 тысяч переведенных на татарский язык мультфильмов, документальных и научно-популярных программ, свыше 20 оригинальных проектов на родном языке. Все это было сделано всего за 2 года. Шаян ТВ сегодня могут смотреть в любой точке мира. Сами татары, проживающие вдали от своей исторической родины, 12 ноября, первый день вещания детского телевидения, называют переломным моментом, который, по сути, изменил ход истории. Теперь у подрастающего поколения татар, живущих в регионах России и за рубежом, есть эта неразрывная связь со своим народом, о которой когда-то они даже не могли мечтать. Балалар бит кичкенәдән ишетеп үсмәгәч, күреп үсмәгәч, ничек сөйләшергә тиеш. Аларның теләкләре бар. Алар татарча сөйләшмәүдә безнең гаебебез зур булачак киләчәктә. ТНВга зур рәхмәт әйтәсем килә, кабат-кабат гөрләтеп бөтен татарлар өчен, бөтен дөньяга тапшырулар әзерләп тора. Зур рәхмәт шын күңелемнән бөтен бардалылар, бөтен крайда яшәүче татарлар өчен. И туган тел, и матур тел,
Заслуженный работник культуры Гульнара Габидуллина знает по себе, что такое большая сцена, и учит детей не бояться выступать под лучами софитов. Правильно подобранный костюм, аксессуар, движение, манера исполнения – это, несомненно, важная часть амплуа, даже для самого маленького артиста. Но главнее всего то, что кроется за внешней оболочкой – содержание и мысль песни. А вот эта песенка такая красивая, Тиганек, про что эта песенка? Про Тиганек, потому что как бы это липучка. Как правило, в репертуарах различных национальных песенных конкурсов для детей в изобилии песни старшего поколения. Так и поют малыши про любовь, расставание и потери. А хотелось бы, чтобы у детской песни было детское лицо. Так как я сама работаю с детьми, приходится, дети кидаются на эстрадные песни. Хочется, конечно, детских песен именно. Шаян ТВ дает возможность всем деткам развиваться в творчестве, не забывать наш татарский язык. И, конечно же, каждый ребенок приходит в Шаян ТВ по-своему. Где-то развивается как ведущий, кто-то поет, кто-то стихи читает. Я считаю, что огромную работу выполняет у нас детский канал Шаян ТВ. Спасибо им огромное. Впервые именно Шаян ТВ начал решать эту непростую задачу. На первый телевизионный конкурс «Балашах Жире» было принято 46 заявок. 5 песен стали финалистами конкурса. Что самое примечательное, лучшую детскую песню наряду с признанными мастерами вокального искусства выбирали юные дарования сами. И, по словам участников этого проекта, как оказалось, тем для создания настоящего этнического детского материала намного больше, чем кажется на первый взгляд. Растет новое поколение талантливых, прекрасных детей, которые с удовольствием поют татарскую музыку, изучают татарский фольклор, поют авторские песни на татарском языке. И я считаю, что это, наверное, одна из самых главных задач нас, так скажем, взрослых артистов, их поддерживать, вдохновлять и, конечно же, вот вместе выступать. Дети, они успокаивают тем, что они особо-то и не волнуются, знаете. Это мы, взрослые, у нас уже там рамки какие-то, надо вести себя сяк, надо красиво улыбнуться. А у детей всего этого нет, у них это естественно. Этот концерт в честь 2-летия телеканала по объективным причинам прошел в онлайн-режиме. В этот день на сцене выступили финалисты 2-го сезона музыкального фестиваля «Сайлян». Кстати, это еще один ставший уже таким популярным музыкальный проект Шаян ТВ. А также состоялась презентация клипов победителей конкурса детской песни «Балашах Жире». Что самое интересное, по словам руководителя детского телеканала, все эти проекты – это, по сути, результат творческого тандема, но самые оригинальные идеи взрослым и своим опытным наставникам выдают именно дети. У телеканала Шаян ТВ на будущее огромные планы, и главный национальный проект, как оказалось, еще впереди. Бүгенге көндә без балалар белән бергә атлыйбыз. Без балалар белән бергә эшлибез бу проектларны. Бездә балалар хуҗа. Алар турдан-туры тапшыру әзерләгәндә катнашалар. Алып баручы һәм корреспондент дип кенә түгел, монтажлыйлар, бергә төшерәләр. Безнең иҗат лабораториясе ул. Аларның хыяллары бар. Сериал төшерергә әлбәттә. Киләчәктә әле сез Шаян ТВда балалар өчен сериалларда күрәчәксез. И это отнюдь не шутки Шаян ТВ. Если они за что-то и берут, то все это имеет, как правило, серьезный результат. Ильзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней. В завершении программы хотел бы разделить нашу радость со всеми зрителями телеканала. Программа «7 дней» стала обладателем престижной федеральной телевизионной премии «ТЭФИ Капитал-2020». Наш репортаж «Женский бизнес. Мужской взгляд» телеакадемики признали победителем в номинации «Лучший репортаж» в еженедельной аналитической программе. Пожелаем нам всем новых побед и свершений. На этом у нас все. Всем наилучшие пожелания. Встретимся через неделю. До свидания.
Здравствуйте! Новая неделя подарит жителям Татарстана потепление и снег. О погоде на ближайшие 7 дней прямо сейчас. По данным сервиса Яндекс.Погода, на юго-восток Татарстана пасмурный атмосферный фронт принесет снег и повышение температуры. В понедельник и во вторник без осадков, в среду закружит снег и к четвергу температура повысится до -4. В выходные снег продолжит радовать, местами метель. На северо-востоке республики температура постепенно будет повышаться. В начале недели до -12 днем, в среду -9, а к пятнице -5. В субботу и воскресенье синоптики обещают снег и умеренно морозную погоду. Долгожданный снег, густой и чистый, несомненно поднимет настроение и жителям центральных районов республики. Но в понедельник и во вторник без осадков будет морозно. В среду температура повысится, выпадет снег, местами метель и на выходных всего 2 градуса ниже нуля. Отличная погода для зимних забав. Слепить снеговика, кидаться снежками и пребывать в игривом настроении. Небо юго-запада республики затянуто облаками. Первая половина недели будет без осадков и умеренно морозной. В четверг синоптики обещают снег, метели и заметное повышение температуры. В выходные -2. На северо-западе и в Казани погода будет облачной и морозной в первой половине недели. Потом под влиянием пасмурного и снежного циклона температура начнет повышаться, и к пятнице всего 3 градуса мороза. На выходных пройдет снег и -2. Неустойчивая погода может неблагоприятно сказаться на метеочувствительных людях. Берегите себя. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.